В Украине арестован бывший министр энергетики Герман Галущенко. Он под следствием НАБУ и пытался уехать за границу. Марко Рубио в Словакии. Разговор о нефти, газе, атомной энергетике и Украине. Фицо предложил США услуги своей разведки. Пентагон против разработчиков искусственного интеллекта. Угрожает разорвать контракты, если они не снимут внутренние ограничения на военное применение. Президент Польши считает, что стране нужно свое ядерное оружие из-за соседства с Россией. В Северной Корее отмечают юбилей Ким Чен Ира. Разведка отмечает, что сын приказал подданным чуть меньше любить его папу. Барак Обама признался, что уверен в существовании инопланетян. Международный олимпийский комитет торгует футболками с эмблемой Олимпиады Гитлера. А бразилец стал первым в истории чемпионом зимних игр. А теперь об этом подробно и по делу. Это один день. Подпишитесь, поставьте лайк этому видео и оставьте свой комментарий. Заранее спасибо и начинаем. Бывший министр энергетики Украины Герман Галущенко задержан при попытке пересечь государственную границу. Об этом сообщили в Национальном антикоррупционном бюро Украины. По данным НАБУ, задержание прошло в рамках расследования дела МИДАС, связанного с масштабным хищением средств в компании «Энергоатом». Галущенко сняли с ночного поезда Киев-Варшава, сообщает журналист Виталий Глагола со ссылкой на свои источники в НАБУ. Этой ночью под утро Германа Галущенко сняли с ночного поезда номер 6768 Киев-Варшава при попытке выезда из Украины. Речь идет о рейсе, который отправляется вечером из Киева, проходит через Ковель и пересекает границу на пункте пропуска Ягодин в направлении Польши. Как уточняют источники издания «Зеркало недели», Галущенко планирует вручить подозрения после доставки в Киев. Герман Галущенко возглавлял Министерство энергетики с апреля 2021 по июль 2025 года. Позднее был назначен министром юстиции, однако в ноябре был отстранен от должности на фоне антикоррупционного расследования. Тогда НАБУ провело обыски у самого Галущенко в «Энергоатоме», а также у бизнесмена Тимура Миндича. Следствие считает, что в «Энергоатоме» действовала схема с так называемыми откатами от 10 до 15% стоимости контрактов. По версии детективов, подрядчиков вынуждали платить, чтобы им не блокировали расчеты и не лишали статуса поставщика. Эту практику внутри компании называли шлагбаумом. Госсекретарь США Марко Рубио начал двухдневный визит в Восточную Европу. Он посетит Словакию и Венгрию, чтобы укрепить отношения с правительствами, которые считаются близкими к Дональду Трампу. В воскресенье Рубио прибыл в Братиславу. Это первая за 7 лет встреча госсекретаря США со словацкими лидерами. Там он обсудил с президентом и премьер-министром вопросы энергетического сотрудничества, обороны и обязательства стран по НАТО. Затем американский дипломат отправится в Будапешт, где встретится с премьером Виктором Орбаном менее чем за 2 месяца до решающих парламентских выборов. В официальных заявлениях Рубио подчеркивает, Словакия и Венгрия, надежные партнеры, тесно сотрудничают с Соединенными Штатами. Визит происходит сразу после его участия в Мюнхенской конференции по безопасности. В повестке поездки не только энергетика и оборона, но и будущие переговоры об избавлении от зависимости от российских энергоносителей. В этом нет ничего спорного, по крайней мере, пока президент Трамп находится в Белом доме. Мы считаем, что в сфере общих интересов есть множество направлений, по которым мы можем совместно работать. Это полезно для вас, полезно для нас, и, откровенно говоря, полезно и для Европы, и для всего мира. Я также ценю вашу точку зрения относительно войны в Украине. Важно учитывать как можно больше разных мнений. Ваш взгляд, который вы выразили мне лично и публично, основан как на вашем географическом положении, так и на вашей истории. Это очень важная позиция в более широком контексте. Как я сказал вчера в ответ на вопросы в Мюнхене, мы рассматриваем роль Соединенных Штатов как попытку способствовать завершению этой очень смертоносной, кровавой и дорогостоящей войны. Она приносит ужасные страдания. То, что происходит сейчас в Киеве, ужасно. Люди в самые холодные месяцы года остаются без электричества и энергии. Здесь нет ничего хорошего. Смертность, независимо от чисел с обеих сторон, слишком высока. Президент потратил год на самых высоких уровнях нашего правительства, пытаясь выяснить, можем ли мы быть посредниками для переговорного завершения этого ужасного конфликта. Это важно для нас, но вы живете по соседству. Вы на границе. Вы сталкиваетесь не только с последствиями войны, но и с последствиями или преимуществами мира. Поэтому мы ценим вашу точку зрения по этому вопросу. Война в Украине. Здесь у Словакии есть свои уникальные позиции, которые не всегда совпадают с позициями наших партнеров в Европейском Союзе. Но именно в этом наша открытость, прямота и реализация суверенной политики во всех направлениях. Я четко изложил свое мнение министру иностранных дел. Что касается войны,
Мы считаем, что конфликт будет продолжаться еще достаточно долго. Мы не видим возможности его мирного завершения в ближайшее время. И я предложил Словакию как страну, которая понимает язык как в Украине, так и в Российской Федерации, как страну с хорошими разведывательными службами, как соседнюю страну Украины, для обмена мнениями по этой теме. Я хотел бы оценить подход вашего президента, потому что это человек, который очень прагматичен и рационален и хочет завершить эту войну как можно быстрее. Мы также считаем ее бессмысленной, поэтому если Словакия может быть полезна в любых мирных инициативах, ведущих к завершению этой войны, мы полностью готовы. Россия не сверхдержава, нельзя уступать ее максималистским требованиям на переговорах, заявила Кая Каллас на Мюнхенской конференции по безопасности. Она добавила, что укрепление обороны начинается с Украины и опровергла заявление США о цивилизационном уничтожении Европы. Люди по-прежнему хотят присоединяться к нашему клубу. Лист ожидания длинный, но тем, кто ждет уже давно, не придется ждать еще долго. Но, как мне кажется, государства-члены не готовы назвать конкретную дату. Предстоит еще много работы. Однако их приоритет — срочная необходимость двигаться вперед и показать, что Украина является частью Европы, присутствует. И, во-вторых, да, когда я разговаривал со многими главами государств и правительств в Европейском Союзе, у меня сложилось ощущение, что на данный момент, по состоянию на сегодняшний день здесь, в Мюнхене, в феврале, готовности принять дату нет. С нашей точки зрения, да, мы хотим видеть Украину как можно скорее частью ЕС. Но ЕС всегда был очень креативным, когда возникает реальная необходимость, и мы можем найти формулу, которая, вероятно, нам подойдет. Но при этом нужно решить еще два вопроса. Нам также нужно учитывать Западные Балканы. Что касается дат. Нравится нам это или нет, сейчас это во многом связано с мирным соглашением. Будет ли мирное соглашение или нет? Если честно, если вы спросите меня сегодня, у нас была также панель вчера. Я не вижу, чтобы Россия была готова двигаться. А если Россия не движется, то соглашения не будет. Честно говоря, я не могу представить на данный момент, что мы заключим соглашение в 2026 году. Если я ошибаюсь, я с радостью признаю это повсюду, во всех интервью здесь. Если меня пригласят в Мюнхен в следующем году, и я окажусь неправ, я буду рад. Но я не вижу никаких признаков того, что россияне хотят подписать соглашение. И еще глава европейской дипломатии ответила многочисленным критикам, утверждающим, что Евросоюз пытается цензурировать социальные сети и сообщения крайне правых американских СМИ. Для меня каждый раз, когда я слышу критику Европы, сейчас это очень модно. И я думаю, а какова альтернатива? И действительно, все лучшие и хорошие вещи, которые мы получили от Европы, и все хорошее, что Европа на самом деле собой представляет. Поэтому, знаете, мне очень трудно верить этим обвинениям. Знаете, когда вы из страны, занимающей второе место в мире в индексе свободы прессы, звучит критика по поводу свободы прессы в адрес страны, которая занимает 58-е место в этом списке, это интересно. На Мюнхенской конференции премьер-министр Дании Метте Фредериксен и премьер-министр Гренландии Йенс Фредерик Нильсен раскритиковали продолжающиеся заявления Дональда Трампа о возможном контроле США над Гренландией. Фредериксен назвала давление на Гренландию абсолютно неприемлемым и дала понять, что не считает, будто Трамп отказался от этой идеи. По ее словам, остров никогда прежде не сталкивался с подобными внешними угрозами. При этом Копенгаген намерен добиваться снижения напряженности через диалог. Ранее Трамп обосновывал интерес к Гренландии соображениями национальной безопасности, указывая на активность России и Китая в Арктике. На этом фоне НАТО объявила о запуске новой миссии для усиления присутствия в регионе. К сожалению, я думаю, что намерение остается тем же. Это то, о чем мы, конечно, много говорим. И я бы также добавила, что, на мой взгляд, давление на Гренландию совершенно неприемлемо. Мы говорим об угрозах, но, как вы часто говорите, Йенс, народу Гренландии никогда раньше никто не угрожал. Поэтому я считаю, что это давление неприемлемо. Все спрашивают нас, считаем ли мы, что все закончено? Нет, мы не думаем, что все закончено. Сейчас у нас есть рабочая группа. Это хорошо. Мы попробуем понять, сможем ли найти решение. И вы можете на нас положиться. Вы можете нам доверять. Мы сделаем все, что в наших силах. Но, конечно, есть красные линии, которые не будут пересечены. И мы будем придерживаться нашей стратегии. Но я также хочу сказать и думаю, это очень важно. Давление на нас неприемлемо. Мы все знаем эту историю, но, по-моему, речь идет не только о нас. Это не только о Гренландии. Представьте себе, что страна НАТО приобретает, забирает, угрожает союзнику. Где оказался бы мир, если бы это произошло?
Мы стали бы элементом головоломки в большой игре. И что тогда помешало бы Америке, если бы это произошло? США и России и Китаю тоже. Разделить мир на 3 больших блока, если бы такое было позволено, это возмутительно. Что касается угроз в нашем регионе и угроз со стороны России и Китая, парадокс в том, что народ Гренландии никогда не чувствовал себя под угрозой и впервые по-настоящему почувствовал себя небезопасно, когда союзник заговорил о приобретении или покупке нас. Это возмутительно. Но, думаю, мы движемся в правильном направлении. Продолжение скандала с использованием Пентагоном искусственного интеллекта при разработке и проведении операции по захвату Николаса Мадуро. Пентагон всерьез раздумывает над разрывом отношений с американской компанией Anthropic. Причина проста. Компания заявила, что не готова полностью снять ограничения на использование своих моделей в военных целях. Министерство обороны США хочет, чтобы 4 крупнейшие компании-разработчика моделей искусственного интеллекта Anthropic, OpenAI, Google и XAI разрешили применять свои технологии для любых законных задач, включая разработку оружия, разведку и боевые операции. Но Anthropic упирается, внутренние правила запрещают использовать искусственный интеллект для создания автономного оружия и массовой слежки. При этом напомним, что, как пишет Wall Street Journal, модель Anthropic Claude уже применялась военными США в операции по захвату бывшего президента Венесуэлы Николаса Мадуро через партнерство с Palantir. Ни военные, ни компания пока официально не комментируют ситуацию. Но ясно одно. Столкновение интересов армии и корпоративной этики превращается в серьезный вызов для будущего использования моделей искусственного интеллекта в ведении войны и обороне. Президент Польши Кароль Навроцкий заявил, что Польше следует задуматься о разработке своего ядерного оружия, учитывая соседство с Россией, ведущей агрессивную политику. Об этом он заявил в интервью Polsat News. Президент заявил, что он категорически поддерживает, чтобы Польша присоединилась к ядерному проекту. Этот путь с уважением ко всем международным нормам – тот путь, по которому нам следует идти. Нужно действовать в этом направлении, чтобы мы могли начать работу. Мы находимся в стране прямо на границе вооруженного конфликта. Известно, какова позиция агрессивной империалистской Российской Федерации по отношению к Польше, подчеркнул он. Навроцкий отметил, что не знает, состоится ли это вообще, но поддерживает укрепление безопасности Польши даже на основе ядерного потенциала. Россия может реагировать на все агрессивно, заявил президент, отвечая на вопрос о возможных действиях Москвы в случае начала работ над польской ядерной программой. Россия ответила на заявление 5 министров иностранных дел европейских стран о том, что оппозиционер Алексей Навальный был отравлен в российской тюрьме за полярным кругом с помощью токсина южноамериканской древесной лягушки. По традиции, на обвинения в отравлениях ответить поручили послу России в Великобритании. Напомним, на ее территории Россия доказанно применяла химическое оружие как минимум дважды. В случае с бывшим сотрудником ФСБ Александром Литвиненко и в случае с отравлением бежавшего на Запад бывшего разведчика ГРУ Минобороны России Сергея Скрипаля и его дочери Юлии. Как и с делом Скрипалей. Громкие обвинения, медийная истерика, 0 доказательств и множество вопросов, которые обвинители предпочитают игнорировать. Так в итоге яд из кожи южноамериканской лягушки или новичок. Показательно сервильное подключение аффилированных медиа, работающих в связке с политическими структурами и спецслужбами стран Запада. Цель этого смехотворного циркового представления прозрачна – подогреть в западном обществе выдыхающийся антироссийский запал. Если нет повода, его натужно придумывают. К слабоумию западных выдумщиков мы уже привыкли. Кем надо быть, чтобы поверить в этот бред про лягушку? Накануне 5 европейских стран – Великобритания, Франция, Германия, Швеция и Нидерланды – обвинили Россию в убийстве критика Кремля. По их словам, анализы проб с тела Навального однозначно подтвердили наличие эпиботидина – токсина ядовитых лягушек из Южной Америки. Британский министр иностранных дел Ивет Купер заявила, токсин, который по версии расследования использовали против Алексея Навального, в природе не встречается в России, хотя Москва ранее имела доступ к химикату. Так что я не могу рассказать вам все детали. Но, как вы сказали, это особый химический препарат. Его можно синтетически производить. Его также можно найти в этой конкретной лягушке в Эквадоре. И мы знаем, что российский режим имел этот химический препарат в своем распоряжении. Очевидно, что это не то, что встречается естественным образом в России. Северная Корея отмечает 84-ю годовщину со дня рождения Ким Чен Ира, отца нынешнего диктатора Ким Чен Ына. Ир родился в 1941 году в селе Вятское в Хабаровском крае. При рождении его звали Юрий Ирсенович Ким. Ким Чен Ир управлял КНДР в 90-е и 2000-е годы.
Он возглавил страну во время катастрофического экономического кризиса на фоне распада Советского Союза, от которого Северная Корея сильно зависела в плане поставок продовольствия и других товаров, что привело к массовому голоду в 1990-е годы. Нехватка продовольствия оставалась опасной проблемой на протяжении всего периода правления Ким Чен Ира. В пятницу в Большом театре Восточного Пхеньяна прошел концерт к годовщине со дня рождения Ким Чен Ира. Дети, студенты и артисты различных творческих коллективов исполнили патриотические песни и музыкальные произведения, посвященные отцу нынешнего диктатора. Представитель Министерства образования Чон Сине заявил, что участники выступали с песнями тоски по великому лидеру и композициями о стране, которая меняется под мудрым руководством Ким Чен Ына. При этом внимание наблюдателей привлекла деталь. В сообщениях KCNA 16 февраля не было названо Днем Сияющей Звезды. Так в КНДР традиционно именуют день рождения Ким Чен Ира. Ранее аналогичным образом день рождения Ким Ир Сена называли Днем Солнца. В Министерстве объединения Южной Кореи заявили, что следят за риторикой северокорейских СМИ. Там не исключают, отказ от прежних формулировок может свидетельствовать о стремлении Ким Чен Она снизить культ своих предшественников и укрепить собственный авторитет. Экс-президент США Барак Обама в подкасте No Lie американского блогера Брайана Тайлера Коэна заявил, что допускает существование инопланетян. Обама признался, что вопрос о внеземной жизни был одним из первых, который он задал после вступления в должность. По его словам, никаких секретных лабораторий с пришельцами в зоне 51 в Неваде он не обнаружил. Инопланетяне существуют? Они реальны, но я их не видел, и их не держат в зоне 51. Нет никакого подземного объекта. Если только не существует какой-то гигантский заговор. И это скрыли от президента Соединенных Штатов. Какой первый вопрос вы задали, когда стали президентом? Где инопланетяне? Где они? Еще один скандал на Олимпиаде и еще одно скандальное заявление члена Международного олимпийского комитета Марка Адамса. На пресс-конференции в Милане он оправдал продажу футболок с символикой Олимпиады 1936 года в Берлине. Футболки были доступны в онлайн-магазине, но были распроданы. Это были последние игры перед Второй мировой войной, и место ее проведения вызывало возмущение в мире. К тому времени Гитлер уже развернул антиеврейскую и расистскую кампанию в стране. Вопреки желанию нацистов продемонстрировать превосходство, лучшим спортсменом Олимпиады стал афроамериканец Джесси Оуэнс, завоевавший 4 золотых медали. Первый ответ, конечно же, в том, что мы не можем переписать историю. Игры 1936 года состоялись, и, кстати, мы считаем выдающимся примером олимпийского духа достижения Джесси Оуэнса и ряда других спортсменов. Поэтому я думаю, что нам также нужно помнить, что в этом есть и положительные моменты. Технический ответ, который на самом деле довольно важен, заключается в том, что действительность этих товарных знаков зависит от того, что мы пользуемся правами на их использование. Если мы перестанем использовать эти товарные знаки, их могут забрать другие люди и потенциально использовать ненадлежащим образом. Мы производим небольшое количество таких товаров, но главная причина — защитить наши авторские права, чтобы ими нельзя было злоупотреблять. Это не первое скандальное оправдание из уст Марка Адамса. Несколькими днями ранее он оправдал дисквалификацию украинского скелетониста Владислава Геращука, выразившего желание почтить память спортсменов, погибших в ходе агрессивной войны России против Украины. Если бы мы начали протестовать против войн, сегодня здесь было бы, возможно, 5 ноков, а летом, вероятно, еще меньше. Потому что как только спортивная организация начинает занимать позиции по поводу войн и конфликтов, этому нет конца. И это частично объясняет, почему у нас есть такие рекомендации. Если мы начнем отражать все конфликты мира на спортивной арене, спорта не останется. И о мечтах, которые имеют обыкновение сбываться, если упорно трудиться и верить в победу. Бразильский горнолыжник Лукас Пинейра Браатен, как и мечтал, стал чемпионом зимних Олимпийских игр в гигантском слаломе. Это первое зимнее олимпийское золото и вообще первая зимняя олимпийская медаль Бразилии в истории. Получив эту золотую медаль и услышав гимн, звучащий на стадионе, это чувство я так много раз испытывал как болельщик сборной Бразилии по футболу, где я вырос и полюбил спорт. Быть причиной того, что я могу услышать и разделить эту песню на стадионе среди гор, благодаря зимней олимпийской золотой медали для этих цветов, я испытываю невероятную гордость. Я совершенно не могу себе это представить. Единственное, что я знаю, это то, что с огромным нетерпением жду момента.
Когда смогу снова ступать на землю, которую я представлял сегодня, и вернусь в страну, которая сформировала меня как человека и как спортсмена. И это очень забавно, сидеть здесь сегодня, в этот момент, потому что я не могу сосчитать, сколько комментариев я прочитал с того дня, как начал представлять Бразилию, до сегодняшнего момента, когда стал олимпийским чемпионом. Они были примерно такими. Я не понимаю, что происходит, но давай, Бразилия. Вперед, Лукас. И я думаю, что именно эта безусловная любовь и поддержка бразильцев, даже несмотря на то, что мы только начинаем знакомить Бразилию с лыжными гонками, я действительно принес с собой сегодня, и она позволила мне кататься так быстро.